Ты уже там 2 лапы пихаешь туда, что ли? Ой, вкусно. Ой, вкусно. Чё? Ты молодец у меня. С тобой еще что не пропадем на необитаемом острове. Молодец, молодец. Да, молодец, умница. Ready? What is that, Bugsy? He's not on here. Ficou presa na escada. Opa, opa. Ui. Betina! 1, 2, 3 e já. 1, 2, 3 e já. Тёма у Верона забрал часть косточки. Верона. Верона, вот твое, вот, кушай. Сейчас это заберет. Понес человек. Пойдем посмотрим, что там Тёма делает. Вот он кушает косточку. Вот он сел и кушает, да? Сел и кушает, маленький домик у нас.